Здравствуйте! Подведены итоги работы экономики Украины в первом полугодии этого года. Демонстрируется такой очень умеренный рост в 3%, что в условиях глобального кризиса, в общем-то, и неплохо. Здесь есть еще одна... Интересная вещь, что практически весь этот рост обеспечен сельским хозяйством, агропромом. Другие отрасли экономики, такие как строительство, черная металлургия и так далее, либо на нулях, либо в минусах, либо в очень э, малых плюсах. Таким образом, мы можем э, сделать первичный вывод о том, что э, сельскому хозяйству нужно уделить особое внимание в нашем обсуждении. А наш гость Игорь Иванович Уманский. Известный экономист. Он был исполнительно исполнял обязанности министра финансов во втором правительстве Юлии Тимошенко в девятом, десятом годах. Игорь Иванович, здравствуйте. Здравствуйте. А, ну как вы прокомментируете вот эти итоги статистики по первому полугодию а, в Украине? Знаете, уже давно известный тезис о том, что есть градация лжи, да? Это ложь большая, ложь статистика, да? А... К сожалению, за последний месяц, который у нас есть статистика, за июнь промышленное производство у нас упало на 2,5%. Итого по полугодию рост именно по промышленности всего 0,4%. Безусловно, ВВП растет не только за счет промышленности, в том числе и за доходов населения, и за счет бюджетного Услуги. государственного сектора, услуг. Но основной локомотив, к сожалению, пока показывает достаточно непростые ну, чуть ли тенденции. Не минусовую динамику. Ну, последние два месяца динамика уже минусовая, хотя по полугодию, пока мы еще примерно около нуля, плюс 0,4. Безусловно, аграрный сектор пока показывает неплохую динамику, но и то, я так думаю, скорее всего ввиду того, что из-за климатических особенностей сбор урожая начался несколько ранее, чем в прошлом году. Хотя сама база прошлого года по сельскому хозяйству очень неплохая и, к сожалению, погоду в этом сейчас мы, мы увидим, что сельское хозяйство сбавит темпа и по сравнению с предыдущим годом будет падение. Безусловно, тех урожаев, которые мы получили в прошлом году, особенно по зерновым культурам, в этом году не будет. В то же время, мировая эта конъюнктура, она очень печальная, но в то же время, наверное, благоприятствует нашим производителям аграрной продукции. В Америке засуха там страшная, в Европе тоже очень сложная ситуация. Безусловно. Очевидно, что цены на аграрную продукцию, в первую очередь на зерно, будут расти. А это, очевидно, выгодно украинскому производителю и Украине в целом. Мы будем надеяться. В прошлом году при том, что мы получили, да, с одной стороны, рекордный урожай, а с другой стороны, регуляторные и заградительные меры были настолько серьезными и настолько рынок был разбалансирован изнутри, именно изнутри украинский рынок, что воспользоваться этим урожаем именно производители не смогли. К сожалению, они получили в большинстве своем, если э, не убытки, то как минимум просто в ноль вышли. И это печально. В этом году, я надеюсь, что правительство не станет наступать на те же грабли, я помню, то вводили квоты, то отменяли квоты, э, то держали э, в принципе в портах, не давали вывозить зерно. Но был полный... Э, ну, да, я, Мы помним эти э, скандалы в прошлом году э, и крики производителей зерна, экспортеров было очень сильно. Я, ну, очень можно, надо надеяться на то, что не очень будут повторяться вот эти грабли. Будем надеяться, потому что в продовольственном сегменте и уже и ведущие экономисты, и политические, и вне государственной структуры с точки зрения торговой политики давно уже определились, что продовольствие необходимо выводить из списка обычных товаров и регулирование этого рынка, этого сегмента обычными способами делать нельзя, особенно в условиях мирового дефицита на продукты питания, причем не только в Соединенных Штатах, а во всем мире совсем недавно на днях Верховная Рада на внеочередном на внеочередной сессии ратифицировала соглашение о зоне свободной торговли с Россией и Белоруссией, и этот процесс будет продолжаться там в, внутри СНГ. Как вы оцениваете это событие? Да, даст оно импульс какой-то росту экономики? Сложно оценивать. Я думаю, не открою секрет, что без кроется мелочах. А Мелочей, к сожалению, ни экспертная, не политическая среда увидеть не смогла. Самого текста соглашения, я думаю, даже депутаты не видели, особенно в том цикноте голосования, в котором это происходило в понедельник. К сожалению, в данном соглашении слишком много исключений. Основные позиции, которые интересны украинской стороне, как с точки зрения импорта из Российской Федерации, энергоносителей, газ в угу. первую очередь. Они исключаются из режима свободной торговли. И основные наши экспортные позиции, в том числе металл, изделия из металла, машиностроение, они также исключаются из данного соглашения. Угу. Поэтому а, на... Основные сегменты, которые были бы интересны нам как с точки зрения экспортных позиций, так и импортных, данное соглашение никоим образом не повлияет Но на что-то изменится с, по сравнению с той ситуацией, которая сейчас есть. Безусловно, по крайней мере, по остальным позициям у нас возникают достаточно неплохие условия для торговли с данными странами. И это очень здорово, потому что хотим мы того или не хотим, это уже не зависит от правительства, ни Украины, ни России, ни ни других стран мировых экономику мировую экономику ожидает рецессия и ее очень уже активно ощущает европейский рынок и в данной ситуации. Я, и у России прогнозы не очень хорошие. У всех прогнозы очень. Нехороший, я бы так даже сказал, да, особенно на 2013 год, конец этого года, 2013 год, будут очень тяжелыми для экономики в целом, не только Украины. И безусловно, это повлечет с одной стороны развязывание торговых войн. Нужны рынки сбыта, нужен платежеспособный покупатель, и за него будут все бороться. И в этой ситуации чем больше у нас есть возможности для торговли и если юридически эти торговые отношения закреплены на законодательном уровне как свободные как со странами СНГ так и с европейскими странами другими странами это безусловно будет плюсом для нас жаль что мы не смогли подписать не вступил в силу договор с Европейским Союзом но там тоже в общем-то перспективы довольно неплохие ну, насколько можно понимать, где-то до конца года все-таки э, это соглашение должно быть реализовано, ну, то есть э, ратифицировано и э, вступить в силу. И вот тут возникает такое: вы уже начали отвечать на него, но я все-таки э, еще раз э, спрашиваю: смотрите, э, Европа, значит, Евро, в Евросоюз, довольно глубокий кризис, да, и рецессия во многих странах, и сейчас только Германия более-менее стоит, но ее тоже кусают со всех сторон соседи по Евросоюзу. А, прогнозы по России тоже очень, э, как мы договорились. Значит, э, э, есть два э, решения как бы кризиса, ну так, по классике. Это автарки, то есть замыкание в собственном Нет. рынке, так, э, меньшая зависимость от экспорта и так далее, передел продукции здесь и, так сказать, переходить на некий режим автономии. А есть вот такой вот, как сейчас, вот свободная торговля здесь, свободная торговля там, здесь рецессия, там э, все не очень хорошо. Не, не, не получится, что мы, наоборот, попадаем под, под раздачу какую-то? Понимаете, развитие внутреннего рынка и развитие внутреннего потребления, безусловно, это один из ключевых, должен быть, факторов. Но а, для того, чтобы этим путем идти, необходимо ну, минимум 3-5 лет, для того, чтобы на самом деле а, этот рынок создался. У нас нет этих 3-5 лет, кризис, к сожалению, уже опять на пороге, и мы потеряли время. Но, к сожалению, может быть, может быть, кризис. Я, конечно, не дай бог, кризис и связано с ним там сильная инфляция, девальвация, если там могут происходить. Они, как показывают кризис, скажем, 1998 года, как раз и поднимают производство отечественного импортозамещение и так далее. Может ли такое произойти в Украине сейчас? К сожалению, как минимум до выборов этого произойти не может. Выборы уже скоро. Три месяца. Я в том числе, многие эксперты пытались убедить через средства массовой информации, правительство в том, что не нужно искусственно держать инфляцию, не нужно искусственно держать курс. И так очень неблагоприятная среда как внутренняя, так и внешняя. И для производителей, для экспортеров, политика социального популизма крайне губительна. Она может быть выдержана экономикой в течение короткого промежутка времени. Но когда закручены гайки с августа прошлого, меся... прошлого года и банковский сектор совершенно перестал кредитовать реальный сектор экономики, да, ликвидности банковской системы нет. И да, это с одной стороны улучшило показатели с точки зрения инфляции, но это сделало совершенно невозможным получение кредитов, как для людей, так и для производителей. И ну, вот отпускать вы... ситуацию нужно нужно еще вчера. А, ну вот вы упомянули слово социальный популизм, очевидно, тут а, в этот а, термин входит и то, а, что сейчас происходит повышение некоторых там а, пенсий, а, социальных льгот, усиления и так далее. То есть это можно связать с выборами. Я задавал этот вопрос, хорошо это или плохо, с точки зрения дальнейшего развития экономики, там устойчивого роста обеспечения. Вроде бы нужно вкладывать в производство, инвестировать и так далее, как-то помогать росту, а тут, мол, раздача идет. Но э, некоторые эксперты утверждают, что это как раз хорошо. То есть это разогрев внутреннего спроса, а этот внутренний спрос направлен на беднейшие слои населения, а они не покупают или меньше покупают импортных вещей, тратят деньги на, на, на покупку продуктов и так далее, произведенных отечественным производителем. Как вы это прокомментируете? Безусловно, ошибочно полагать, что поднятие социальных стандартов, увеличение минимальных пенсий, зарплат э, это вредно. Uh... ничего плохого для экономики с точки зрения макроэкономики в этом нет и безусловно если э, правительство проводит параллельно политику защиты внутреннего рынка э, политику импортозамещения то да тот ресурс который направлен на, на социальные выплаты он будет э, в конечном итоге потрачен на приобретение товаров услуг э, отечественного производства что даст определенный толчок развитию экономики и э, Классически, еще по кинезианской теории, в период кризиса государство должно увеличивать свои расходы, дабы подогреть экономический рост и экономические, да, экономические процессы. Но в нашем случае, к сожалению, последние решения, которые принимались с точки, в части, внешнеэкономических отношений, не, к сожалению, говорили об обратном. Мы упрощаем и снижаем ставки по импортным товарам, открываем свой рынок, а получить доступ либо дополнительные преференции для наших товаров как внутри, так и на внешних рынках, к сожалению, почему-то не удалось. Есть обратный пример. Вот совсем недавно в Министерстве экономики, там межведомственная комиссия, значит, приняли решение настаивать на повышение импортной пошлины на автомобили на, на ввоз автомобиль еще там на 15%. То есть это, казалось бы, такая очень серьезная мера, которая направлена на поддержку отечественного производителя. И очень много дискуссий это сразу и вызвало. И вопрос совершенно неоднозначный, как вы это считаете? Безусловно, неоднозначный. В данном контексте, особенно... С учетом предыдущего нашего обсуждения я бы больше смотрел на другие сегменты, да, на легкую промышленность, на пищевую промышленность, потому что именно в эти сегменты в первую очередь пойдет тот дополнительный ресурс, который направлен на поднятие социальных стандартов, уж безусловно не на приобретение автомобилей. Почему на автомобиль? Тем более там речь идет о маленьких объемах двигателей, там до двух литров. То есть это как раз народный касается народных. Он народный, безусловно. Но пенсии, зарплата в первую очередь поднимали тему кого уровень жизни и уровень доходов, скажем так. С трудом позволяет этим людям э, хоть как-то сводить концы с концами. Я не думаю, что они задумаются даже о бюджетных э, видах э, автомобилей. Я думаю, как бы купить лекарства, продукты питания, и заплатить, заплатить коммунальные услуги, которые, к сожалению, растут. Хорошо. Все -таки... По автомобилям. Э, ну мне кажется, что это скорее лоббистские действия, чем действительно. Ну, может быть, опять то, что вы называли неким популизмом, только на более, так сказать, высоком уровне, на уровне экономики. Итак, к сожалению, беседа наша не может быть очень продолжительной. Мы можем только констатировать, что от правительства в преддверии кризиса, в сложной ситуации нужно особенно много умения. Не повторять прошлые ошибки, не душить те отрасли, которые так сказать, сами развиваются, где, где есть какие-то точки роста, где есть возможности, возможности прорыва и так далее. Словом, нужна правильная так сказать, промышленная политика, нужна правильная экономическая политика, что всегда нужно, а сейчас перед кризисом нужно особенно. Спасибо, до свидания.